Буквально несколько минут назад стали известны чрезвычайные новости из мира российского шоу-бизнеса и культуры. Колоссальная драма, которая произошла в семье известной певицы Аллы Пугачевой, уже несколько дней находится в самом центре внимания российской общественности. Семейное горе Аллы Пугачевой стало общим. Миллионы зрителей и поклонников на территории Российской Федерации и ближнего зарубежья восприняли данное несчастье как свое личное. Еще неделю назад вся семья Аллы Борисовны Пугачевой, включая саму Аллу Борисовну, Максима Галкина, Кристину Орбакайте и Михаила Земцова, приехали в Россию в поисках помощи и поддержки. Жители Российской Федерации, открытые и гостеприимные люди, забыли старые обиды и поддержали Аллу Борисовну Пугачеву в критический момент. В данной ситуации не остались в стороне и антикоррупционный комитет Никиты Михалкова, а также Следственный комитет товарища Бастрыкина, которые приняли самое активное участие в раскрытии преступления и сполна отомстили за дочь Пугачевой Лизу Галкину. К сожалению, сама Алла Борисовна Пугачева не может порадоваться раскрытию преступления, так как на данный момент известная артистка находится в инфарктном состоянии в одной из больниц города Москвы. Алла Борисовна Пугачева не пережила семейную драму и оказалась в больнице. Александр Иванович Бастрыкин вместе с коллегами самые в кратчайшие сроки составил план раскрытия преступления, и уже через 4 дня были арестованы главные заказчики шокирующего события. Первоначально было известно, что несколько недель назад нападение на Лизу Галкину совершили на Кипре два преступника: бывший музыкальный директор Аллы Пугачевой и спортивный тренер по фитнесу. Он работал в той секции, где занималась Лиза Галкина. Данные преступники в скором времени были задержаны и получили очень быстрое и жесткое наказание. Они ушли из жизни благодаря действиям Аллы Борисовны Пугачевой. Однако на этом криминальная цепочка не закончилась. Благодаря действиям Александра Бастрыкина и Следственного комитета удалось установить, что цепочка данных преступных действий уходит в Россию, и главных заказчиков преступления надо искать именно на территории Российской Федерации. Благодаря быстрым и оперативным действиям сотрудников Следственного комитета удалось установить, что на протяжении 2 лет на территории России работала опасная преступная группировка, которая квалифицировалась на вымогательстве крупных денежных сумм у известных публичных личностей. Сначала преступники незаконным способом вымогали огромные денежные суммы, а потом угрожали семьям артистов. В эту цепочку несколько месяцев назад попала и семья Аллы Пугачевой. После допроса Максима Галкина и Кристины Орбакайте стало известно, что семья Аллы Пугачевой почти на протяжении целого года получала угрозы от неизвестных личностей с требованием отдать им крупные денежные суммы. Однако Алла Борисовна не вняла этим угрозам и не предприняла никаких ответных действий. Как считает товарищ Бастрыкин и сотрудники Следственного комитета, основной причиной трагедии стал тот факт, что Алла Борисовна Пугачева вовремя не рассчиталась со своим бывшим музыкальным директором, которому она задолжала крупную сумму денег в размере $3 миллионов. Товарищ Бастрыкин считает, что если бы Алла Пугачева вовремя рассчиталась со своим должником, то трагедии бы не произошло. Преступная группировка просто бы не решилась на противозаконные действия против семьи Аллы Пугачевой. Ну а буквально несколько часов назад стало известно, что в Москве благодаря действиям Следственного комитета были задержаны 4 основных заказчика преступления, члена преступной группировки. Еще 6 на данный момент остаются на свободе. Однако главные заказчики были задержаны и на данный момент уже находятся в следственном изоляторе.
Помогли семье Аллы Пугачевой и ведущие российские врачи, ведь Лиза Галкина долгое время находилась в критическом состоянии. Однако сегодня рано утром стала известна обнадеживающая новость. Впервые за 2 недели бессознательного состояния Лиза Галкина пришла в себя. Как говорят лечащие врачи, о полном выздоровлении говорить рано, однако есть надежда, что молодой организм пойдет на поправку. Как заявил начальник антикоррупционного комитета Никита Михалков после того, как дочь Аллы Борисовны Пугачевой, Елизавета, пойдет на поправку, с ней долгое время будет работать психолог, ведь дочь Аллы Борисовны Пугачевой перенесла страшную психологическую травму. Напомним, что на данный момент Лиза Галкина и Дени Байсаров находятся в институте Склифосовского, практически в одной и той же палате. За жизнь молодых людей борются лучшие российские врачи. К слову сказать, что израильские медики несколько дней назад заявили, что Лиза Галкина безнадежна, однако российские врачи доказали обратное. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления Дени Байсарову, Лизе Галкиной и членам комитета, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.